Еўрарадыё.фм. Прывітанне ўсім слухачам Еўрарадыё, прывітанне тым, хто глядзіць нас у жывым эфіры праз сацыяльныя сеткі, Facebook, ВКонтакте, Аднакласнікі, а таксама праз наш канал на YouTube. Мы ў жывым эфіры і зараз мы будзем абмяркоўваць вельмі цікавую і новую для беларускага грамадства з'яву, якая называецца імпакт інвестыцыі. 28 сакавіка ў Мінску пройдзе першы беларускі форум імпакт інвестыцыі SDG, відаць, трэба лепш так сказаць, Impact Investment Forum. Гэты форум праводзіцца, я не ведаю, як сказаць, пад крылом, пад эгідай ПРААН, праграмы развіцця ААН, і кансультант праграмы развіцця ААН Таісія Ілецкіх зараз у нас у студыі. Прывітанне, Таісія. Добрый день. Таісія, ну першае пытанне у меня абсолютно відавочнае. Што такое імпакт інвестыцыі? Імпакт, гэта, я так разумею, уплыў. З інвестыцыямі ўсё зразумела, як гэтыя два слова працуюць разом? Импакт, но если перевести, это воздействие, влияние, эффект. Импакт инвестиций – это означает, что инвестиции, которые прежде всего генерируют воздействие на социальную, на экологическую среду. Поэтому они так и называются – импакт инвестиций. Што значыць уздзеянне? Якое уздзеянне тут маецца на ўвазе? Смотрите, сегодня инвестор, прежде всего, принимая инвестиционные решения, как правило, смотрит на то, какова доходность от этих будет инвестиций. Импакт-инвестор, он в первую очередь фокусирует внимание именно на тот социальный эффект, либо экологический эффект, который несут эти инвестиции. И, безусловно, он предполагает финансовую отдачу от них. То есть здесь как бы комбинация двух основных вещей. Эффект должен быть, или воздействие должно быть измеряемо. Далее оно должно генерировать финансовую окупаемость и также генерировать социальное либо экологическое воздействие, конечно же, позитивное. То бок, все ж таки, фінансавы складнік, ён нікуды з гэтай формулы не знікае. Ни в коем Инвестиции случае. застаются... Бизнес есть бизнес. Бизнес бизнесом, инвестиции инвестициями, але ёсць сацыяльны і экалагічны складнік. А можете прывесці які-небудзь прыклад, як гэта можа працаваць? Магчыма, як гэта працуе у іншых краінах, у наших суседзяў ці далее где-нибудь? Вы знаете, вообще существует более 2000 импакт-инвесторов сегодня в мире. Есть даже глобальная сеть импакт-инвесторов. И активы, импакт-активы сегодня составляют 500 миллиардов долларов США. Каким образом это действует? Например, есть фонды социального воздействия, либо импакт-фонды. Они финансируют именно проекты, социальные предприятия, которые... миссия которых специально внести социальный либо экологический вклад в свои деятельности. Соответственно, они четко просматривают, какой социальный эффект будет в результате их деятельности, и под это они дают свои финансовые ресурсы. Эти импакт-фонды, они сегодня достаточно распространены в высокоразвитых странах, и в Великобритании, и в Канаде, и в Австралии, и в Китае. Во многих странах, где инвесторы, они намеренно фокусируют свое внимание именно на социальных либо экологических результатах. А можна ўсё ж таки прыклад які-небудзь конкретны? У мяне ў галаве ўжо ёсць пэўныя прыклады. Хорошо, давайте расскажу. Например, даже у нас оперирует такая компания «Невка». Да? Это тоже фонд, который финансирует проекты, связанные с сокращением СО2. И если вы, как предприятие, хотите получить у них кредитные ресурсы, а они дешевле, чем у наших банков, то вы, соответственно, должны подготовить соответствующий бизнес-план, и обязательно вы должны просчитать то сокращение СО2, которое будет в результате вашего инвестиционного проекта. Если этого нет, они вам не предоставят финансовые ресурсы. То есть инвесторы этого фонда, они готовы пойти даже на некоторое сокращение доходности, только ради намерения того, что будут инвестироваться именно зеленые проекты. И тут мы подходим до вельмі, на мою думку, важного боку гэтага пытання, гэта зацікаўленасць бізнеса ў такіх праектах. Бо мне здаецца, што
да пэўнага часу, да пэўнай ступені бізнэсоўцы яны думаюць толькі пра прыбыткі, пра выжыванне сваёй кампаніі, пра рост і гэтак далей. Вось у які момант, ці ёсць такі момант, калі бізнес саспявае да імпакт-інвеставання і ці прыйшоў ён ужо зараз у Беларусі? Знаете, есть один ответ. У нас одна на всех голубая планета. И никакие прибыли, баснословные прибыли, не спасут нас от того вредного воздействия, которое у нас сегодня существует. Наверное, не нужны будут бизнесу эти огромные прибыли, когда будут катастрофы, когда будут серьезные социальные напряжения и так далее. Это в определенной степени сокращение рисков, причем долгосрочных рисков. А готов ли бизнес? Да, готов. Вы знаете, уже что более 10 лет у нас очень активно развивается корпоративный социальная ответственность. И компании очень активно это используют и в своей маркетинговой деятельности. Они интегрируют принципы корпоративной социальной ответственности в свою стратегию. Они интегрируют их в свои инвестиционные решения. И они готовят нефинансовые отчеты. И они обсуждают эти нефинансовые отчеты со всеми заинтересованными сторонами. То есть нельзя сказать, что мы как-то очень далеки от этих всех процессов. А импакт-инвестирование – это часть КСО, но более углубленная часть КСО, когда мы через свои инвестиционные решения хотим еще внести позитивный вклад в социальную среду, либо окружающую среду. А можно больше так уважліва акрэсліць адрозненні паміж КСО і імпакт-інвеставаннем. Бо, натуральна, у карпаратыўнай сацыяльнай адказнасці там таксама шмат праектаў, звязаных з экалогіяй. Я ведаю, што некаторыя кампаніі прымаюць удзел у глобальных уборках, некаторыя кампаніі сажаюць дрэвы, няхай сабе і побач са сваім офісам, напрыклад, каб іх супрацоўнікам гэта было цікава і зручна, але сажаюць дрэва за свае грошы. І вось гэта ўсё таксама мае і сацыяльны, і экалагічны эффект. А вось у чым адрозненне от импакт-инвестиций? Вот кроме того, что импакт-инвестор, он фокусирует внимание именно на позитивном воздействии, на доходности, на окупаемости. И еще очень важный показатель, который характеризует импакт-инвестора, это измерение этой эффективности, именно того социального либо экологического эффекта. Но мало сказать, что я социально ответственный, необходимо измерить тот вклад, который ты несешь. Если бы, как я говорила про фонд НЕФКО, там необходимо именно измерить, какое СО2 будет, а не просто сказать, это сократит выбросы парниковых газов. То есть измеряемость – это тоже очень важный показатель. И вы знаете, в мировой практике есть такой интересный инструмент, как бонды социального воздействия, где есть три стороны. Есть государство, есть некоммерческая организация и есть инвестор, который финансирует эти проекты. Причем оплата частному инвестору идет именно по конкретным результатам, по конкретным показателям. Поэтому этот измерить социальный либо экологический эффект – это один из, скажем, важных факторов, который отличает традиционного инвестора либо ответственного инвестора от импакт-инвестора. То бок, калі у КСО мы маем справу з такімі паказчыкамі, як, напрыклад, колькасць высаджаных дрэваў ці мяхі з смеццем, якое атрымалася сабраць. Дык у імпакт-інвеставанні мы як бы з іншага боку глядзім. Унёсак наш для таго, каб змяніць навакольнае асяроддзе, унёсак у дасягненне мэтаў устойлівага развіцця. Совершенно верно. Сегодня импакт-инвесторы, они после того, как была принята новая повестка 2015 года, 17 целей, 169 задач, 230 индикаторов, это показатели, по которым будут отслеживаться именно изменения в устойчивом развитии, причем во всех странах, членах ООН. И после этого импакт-инвесторы пересмотрели свои портфели. Они также внедряют эти цели устойчивого развития в свою стратегию, в свою миссию и очень активно способствуют достижению этих целей устойчивого развития. Скажите, импакт-инвеставанне – гэта абавязкова з дапамогай нейкага фонда? Ці кампанія, напрыклад, можа сама у сябе
імпакт інвеставаць вось у дасягненне мэтаў устойлівага развіцця? Смотрите, для того, чтобы работала вот эта коммерческая индустрия финансирования социальных и экологических задач, нам еще надо много сделать в стране. Во-первых, нужна соответствующая экосреда, нужен аппарат измерения социального экономического эффекта, нужны налоговые стимулы, потому что в тех же Нидерландах я могу купить акцию либо облигацию зеленую, да, и как частный инвестор, просто как физическое лицо. И это у меня будет списано с моего подоходного налога. Да, я не ожидаю получить каких-то больших доходностей, хотя, честно говоря, например, тот же фонд Финляндии Ситра, у него средняя, который тоже импакт-фонд, так называемый, который финансирует именно решение социальных экологических задач и предоставляет доступ социальным предприятиям к этим источникам финансирования, у него доходность 7,7%. То есть, ну, как бы это... Наколькі я ведаю банкаўскія сістэмы заходнія, дзе доходнасць можа быць 1,5–2%, то это достаточно неплохой процент. Часам у Швейцарыі мы нават сутыкаемся з адмоўнай доходнасцю па банкаўскіх унёсках, каб людзі выводзілі ўсё ж такі грошы з банкаў, каб грошы працавалі ў эканоміцы. 7,7% гэта, это неплохо, у разы больш. Сябры, прабачце, дарэчы, Таісія, я вас перабіў у сярэдзіне вось сваёй гэтай заўвагай пра банкаўскую сістэму. Ці скончаны быў адказ? Гэта было пра тое, ці можа кампанія сама інвеставаць? Безусловно. Смотрите, как сегодня компания может участвовать или как бы выступать относительно импакт-инвесторам, да? Во-первых, через новые продукты и услуги, потому что у нас есть продукты и услуги, которые предназначены для более бедного населения, например, да? Либо продукты для инвалидов, для людей с инвалидностью. То есть через новые какие-то продукты, которые решают в определенной степени социальные проблемы, либо какие-то экологические задачи. Они могут внедрять через бизнес-процессы, то есть модернизируя свое оборудование для того, чтобы выбрасывать меньше парниковых газов, для того, чтобы создавать лучшие условия, либо интегрировать людей с инвалидностью и так далее. Они могут создавать рабочие места для людей с инвалидностью. Они могут финансировать или инвестировать в географические регионы депрессивные экономики. Это тоже определенной степени воздействия. Более того, сегодня наши бизнесы, у нас есть бизнесы, которые готовят нефинансовую отчетность по так называемому GRI стандарту, всемирно признанному инвесторам во всем мире. И там четко идет все показатели, то есть по показателям. То есть они в принципе измеряют этот эффект. Да? Нельзя это назвать как бы той стройной системой, которая сегодня есть в Великобритании по импакт-инвестированию. Там очень активно развиваются финансовые инструменты при поддержке государства, при финансировании и так далее. У нас это все впереди, мы пока на старте. Но уже сегодня бизнес, конечно же, может нести свой вклад в достижение целей устойчивого развития, потому что, в принципе, мы европейский бизнес. У нас практически уже корпоративная социальная ответственность стала нормой поведения. Ну, у буйных корпораций. У буйных корпораций, да. И кроме этого, да, у нас нету тех фондовых рынков, которые являются очень серьезным мотиватором к тому, чтобы вести этический бизнес, потому что, ну, не дай бог, кто-либо узнает, то это сразу будет потеря капитала и так далее, стоимости акций. Да, этого нет. Но вместе с тем мы европейская страна, и у нас европейский бизнес. Таісія, ужо збіраўся вас перарваць, таму што нам час ходзіць на выпуск навінаў. І што хочу сказаць, што мы не сказалі ўвогуле ніводнага слова пра форум, які пачынаецца паслязаўтра. Пра яго пагаворым праз літаральна 2-3 хвіліны, не пераключайцеся. Прагні прыгодаў. Еўрарадыё. Еўрарадыё. Навіны – наша справа. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца.
Вітаю, каротка пра асноўныя падзеі. Суд над Дмітром Дашкевічам прызначаны на 14:30. Пра гэта ў Фейсбуку паведамляе ягоная жонка Наста Дашкевіч. Ад'ехала па Дмітра на Акрэсціна і акурат яго прывезлі ў суд, напісала Наста у сваім Фейсбуку. Нагадаю, што ў панядзелак і ў першую палову дня аўторка так і не адбыўся суд над вядомым апазіцыйным дзеячом. Дашкевіча затрымалі на мітынгу яшчэ 24 сакавіка ў сталічным кіеўскім скверы, дзе ён выступіў з рэзкай прамовай, у якой міліцыя пабачыла абразу. Пра тое, якая абраза маецца на ўвазе, невядома. Вось фрагмент выступу Дашкевіча. І для шунявак, і для іх тамнетаў, і для прапагандыстаў, і нават для самазванца. Бо каб не 25 сакавіка і незалежнасць, дзе б яны зладзейнічалі? Заявіў тады Зміцер Дашкевіч. Пасылку з 5 маркамі з ЛСД выявілі мытнікі ў нацыянальным аэрапорце Мінск. Яна прыйшла з Нідерландаў на адрас 25-гадовага жодзінца. Апрача марак у пасылцы нічога не было. Па факце кантрабанды наркотыкаў мытня распачала крымінальную справу. Стратныя сельгаспрадпрыемствы ў Беларусі выведуць на рэнтабельную працу. Такую задачу паставіў Лукашенко, адведваючы гаспадарку Сліж у Шклоўскім раёне. Трэба разумець, што без гэтых гаспадарак мы можам жыць і працаваць, але там жывуць нашыя людзі, нашая глеба і зямля, якую трэба апрацоўваць, таму трэба іх падымаць, заявіў у прыватнасці Лукашенко. Больш навінаў на еўрарадыё.фм. Еўрарадыё.фм. Вяртаемся ў студыю Еўрарадыё. 28 сакавіка ў Мінску пройдзе першы беларускі форум імпакт-інвестыцый SDG Impact Investment Forum. Эксперты абмяркуюць інвестыцыі сацыяльнага ўздзеяння. Тое, як бізнес-супольнасць удзельнічае ў дасягненні мэтаў устойлівага развіцця. Форум праводзіцца пад крылом праграмы развіцця ААН. Эксперт, консультант ПРААН Таисия Елецких у нашей студии. Еще раз привитание, Таисия. Здравствуйте. Мы скончили на тым, что вот гэтыя імпакт-інвестыцыі — гэта шанец для буйных карпарацый, якія ўжо зараз развіваюць карпаратыўную сацыяльную адказнасць, нейкім чынам паўдзельнічаць у будучыні таго асяроддзя, дзе мы зараз жывем. Я думаю, што, канешне, яны вельмі станоўча рэагуюць на такую магчымасць. А вось як, не магу не задаць такое пытанне, як усё ж такі складаюцца стасункі з дзяржаўнымі органамі. Вось тут атрымліваецца так, што пераплеценыя адразу ўсё. І бізнес, і дзяржава, і некамерцыйныя арганізацыі, якія займаюцца ўстойлівым развіццём, экалогіяй. Вот як выбудоўваецца зараз гэтае ўзаемадзеянне і ці ёсць шансы на такую конструктивную працу? Знаете, за достижение цели устойчивого развития отвечает правительство. Но одно правительство никогда не решит эти задачи, причем не только у нас, а вообще во всем мире. Ни одна страна, даже самая богатая, без партнерства не сможет достичь этих результатов. И не случайно вот эта 17-я цель партнерства ради устойчивого развития, она, безусловно, как бы такой красной нитью проходит через решение всех вот этих вот задач. Поэтому вовлечение частного капитала в достижение цели устойчивого развития – это одна из сегодняшних задач. И именно импакт-инвестирование, оно как раз может показать, каким образом это партнерство может быть достигнуто, соблюдая интересы всех – и государства, и бизнеса, и некоммерческого сектора. Поэтому мы на старте этого пути. Мы открываем эту тему. И не случайно у нас даже лого нашего форума «Открываем возможности импакт-инвестирования в Беларуси». Потому что оно даже в мировой практике-то 10 лет назад только это слово, еще в 2007 году только был на вилле в Беладжио, фонд Рокфеллера собрал бизнесы, правительство, членов правительства для того, чтобы обсудить, как же улучшить доступ социальных предприятий к финансовым источникам. Именно с тех времен и как бы вот пошел этот процесс. Поэтому я очень надеюсь, что государство в этом
серьезно заинтересована. Але вось на форум до вас прыйдуць чыноўнікі, ці гэта ўсё ж таки будзе такі междусобойчик паміж третьим сектором и бизнесом? Нет, безусловно. Без государства никак. Будут представители всех министерств. Откроет форум Марианна Щеткина, национальный координатор по устойчивому развитию. Откроет замминистра экономики. Поэтому и приглашены все министерства, которые могут тоже отчасти быть импакт-инвестором. На самом деле очень много вот за рубежом государство тоже выступает как импакт-инвестор и распределяет бюджетные ресурсы именно исходя из тех показателей, которые будут достигнуты в результате вот их интервенций. Поэтому это, они очень играют большую роль. Есть, как я говорила, есть такие бонды социального воздействия, где партнером выступает государство, и вообще импакт-инвестирование осуществляется по инициативе государства и при его финансовой поддержке. Это, в принципе, зразумела, потому что там, где устойчивость, там і стабільнасць. Стабільнасць — гэта ўвогуле слова, якое асацыюецца з Беларусью, і мне здаецца, якое якраз такі чыноўнікі хочуць, каб з Беларусью асацыявалася. А ці зможаце вы на форуме паставіць перад імі, вы ці прадстаўнікі бізнеса, вось гэтыя пытанні пра тое, як ужо працуе імпакт-інвестмент у іншых краінах, напрыклад, вось тое, што вы распавядалі пра падатковыя льготы, да? Ну вось пра ўвядзенне гэтых выгадных для бизнеса стимулирующих механизмов тут у Беларуси? Вы знаете, на форум приглашены представители, зарубежные эксперты многих стран. Это и Великобритания, это Германия, это Финляндия, это Россия. В России тоже получает развитие импакт-инвестирования. Они практически тоже на том же старте, что и мы, но у них уже есть зеленые облигации. Они уже, значит, собирают ресурсы. Зеленые облигации были эмитированы на бирже. И именно идет подпроект по переработке отходов, твердобытовых отходов в Нефтеюганске. У них этот процесс уже пошел. Ну, у них и фондовый рынок нашмат больше развит, конечно, безусловно, да. При всей повазе белорусская валютно-фондовая биржа пока что працуе. Ну, к сожалению, да. К сожалению, да. И действительно, а на самом деле у нас есть законодательство по облигациям. Мы вполне можем очень ускоренными темпами тоже внедрить данные финансовые инструменты. Чем это привлекательно? Это привлекательно тем, что я как инвестор, покупая эту облигацию, я буду уверен, что она пойдет действительно на зеленые проекты, на проекты устойчивого развития. И меня, как гражданина с жизненной позицией такой, меня это более чем устраивает. Поэтому эти процессы, безусловно, пойдут и в Республике Беларусь, и я надеюсь, что правительство поддержит. Ведаеце, што мяне больш за ўсё прываблівае ў гэтым ва ўсім. Вось стаіць у мяне дома кава-машына з капсуламі такімі. І недзе я чуў, што недзе ў Швейцарыі працуе прадпрыемства, якое перапрацоўвае гэтыя капсулы і робіць з іх асадкі, да, ручкі. І я збіраю гэтыя капсулы, і вот у мяне ўжо стаіць дома вот такі пакет з імі. І я вот думаю, и что же далее? Да, вот куда мне их у Швейцарию везти? Да. Знаете, таких примеров очень много. Сейчас многие бизнесы приходят, даже вот копировальную технику, я знаю, одна из организаций выпускает, и они сразу же создают сервисы по сбору вот всех этих отходов и перерабатывают в линейки там и так далее. Таких примеров сейчас очень-очень много, потому что экономика замкнутого цикла — это тоже одно из направлений импакт-инвестирования, потому что мы уже, вы сами понимаете, какие отходы и сколько проблем с этим. Поэтому это все тоже, это же тема, это все тоже импакт-инвестирование. Это и возобновляемые источники энергии, это устойчивое сельское хозяйство, землепользование, это доступное жилье, это финансирование депрессивных регионов. Это все вот эти темы импакт-инвесторов, и на самом деле их очень много, актива огромное, но, к сожалению, пока у нас их немного. Я имею в виду, что пока, мне кажется, есть процессы привлечения импакт-инвестора именно на нашу территорию, потому что они работают по всему миру. А вот замежные
фонды могуць фінансаваць праекты ў Беларусі? Если это в их миссии, почему нет? Калі яны могуць сабе гэта дазволіць? Да, ну вот, паводле например, іх НЭФКО статутаў? финансирует, потому что, извините, СО2 – это глобальная проблема, да? То есть они финансируют. И Ну да, не может быть такое, как Оно не может быть. Я говорю, мы Беларуси, вот живем- все скончается. Тут СО2, тут нема. у нас есть одна голубая планета, сами понимаете. Поэтому, безусловно, но пока этот процесс еще не начинался, вот процесс работы с ними не начинался, я говорю, мы на старте. И очень хочется, чтобы этот старт был очень позитивным. Сябры, думаю, што мы прысутнічаем пры гістарычным моманце. Я не маю на ўвазе канкрэтна гэтую вось зараз хвіліну, канкрэтна сённяшні дзень, але мне здаецца, што тая тэма, як гэта сказаць, апосталам якой з'яўляецца Таісія Ялецкіх, якая сядзіць у нас зараз у студыі, тэма з імпакт-інвеставаннем, яна з'яўляецца тэмай будучыні. Хто ведае, цалкам магчыма, той унёсак, які імпакт-інвестары робяць зараз па ўсім свеце. І я спадзяюся, той унёсак, які у Беларусі мы зможам таксама зрабіць і дадаць да гэтых глобальных высілкаў, хто ведае, можа ён згуляе значную ролю у тым, што наша планета захаваецца ў тым выглядзе, у якім нам яе прыемна бачыць і ў якім мы хацелі б, каб бачылі яе нашы дзеці і унукі. Правільна ўсё. Очень хочется верить, да. Гэта была пафаснае заканчэнне эфіра. Яшчэ раз нагадаю, што 28 сакавіка ў Мінску пройдзе першы беларускі форум імпакт-інвестыцый SDG Impact Investment Forum. Я думаю, што адтуль мы пачуем, падрыхтуем шмат добрых навінаў. Спадзяюся, дзякуй, Таісія, вам за тое, што завіталі да нас у студыю і распавялі пра імпакт-інвеставанне. Да пабачэння. І вам дзякуй. Павел Свердлоў працаваў пры мікрафоне. Пачуемся на Еўрарадыё.